Хей, с вами я, Джилда, и сегодня мы будем проходить игру Метель с моим другом Макаровичем. Что ж, я уже подох, а ты? Ты до какого момента дошел? Блядь. А что такое случилось? Да, естественно, нихуя не было. Я только вышел. Блядь. Боже. А, ну заткнись. Ну, читаем. Ну так голый ублюдет. Давай, подойди. Обосри меня. Давай со своей уродливой маской. Чертя. Щегол. Кожа до кости. Врезать будет по твоей игольной шапочке. Блять, почему так сильно яркость увеличилась? Реально, игра максимально не продумана. Зачем нужен топор? Ну, топор он нужен, но мы просто можем ему башню снести. Он тем более без оружия ничего не делает. Реально. Опа. Шваброй надо открыть, так как я понимаю. Угу. Так. Открыть. Метла мне больше не нужна. Оп. Опа. Домой. Так. Знаю, что можно было включить свет. Оба. Я все знаю. Так, теперь нужно посмотреть код. 405. Все, найс. Прямо как у купленного. 405. 405. Блин. Найс. Кусачки. Все. Изи. Домой. Умеем, моем практикуем. Здесь будет загадка про рыбака, которая читаема. Угу. Стоп, а можно метлой подмести? Может быть, можно. Осколки. Вот зараза. Да, можно, оказывается. Ё-моё, я придумал. Ну, ложи! Ложи эту тупую метлу. Блять. Если я на капкан наступлю, будет вообще круто. Все, найс, нормально. А ну заткнись. Вот именно, заткнись, шавка ебаная. Ой, домой. Давай, полудохлый щегол со своими 2 косточками на все тело. Врезать быть по твоей тупорылой игольной шапке. Ага. Погоди-ка. Пока ты сдохнешь, здесь шапка. В твоем лице. Кто включил свет в кладовой? Блядь, я дурак. Я забыл там выключить свет. Етить, колотить. Ну, естественно, как же без этого? Я не слышу хруста без Вообще просто ГГ. Просто ГГ. Ладно. Валим. Стопа. Угу. Вот так, все, ладно. Сучка я забрал, все там. Кладовой. Угу. А ты уже до какого момента дошел?
А ты ее отгадывал когда-нибудь? Согласен. Да. Если бы я сейчас вот недавно не сдох, я бы уже дальше прошел. Ну, дальше, чем сейчас, а не чем ты. Хотя, может быть, дальше, чем ты. Не помню. Опа. Делаем. Умеем моем практикуем. Так, стопэ. Этот радио. Ладно, а я свет выключу. Что там всегда свет. Ладно. Ну, да закройся ты. Я ничего, надеюсь, не забыл. Надеюсь, меня еще не убьют. Заткнись, а ну заткнись. Давай, врежь мне. Щеголь. Тебе вообще нормально в шортах зимой ходить? И полуголым? Имбецил ты полузамороженный. Фабрикат. Полуфабрикат. Нормально все там. Почему у меня так очко сейчас сжалось после этого звонка? А как мне, кстати, это можешь подсказать, как мне отключить вот этот вот звон? Ребята, я вернусь после того, как посмотрю рекламу. Да? Все, типа, не работает больше. Так. Боже мой. Так. Ну где, блядь? Отмычка. Где ключ тогда? Сука, теперь тут 3 капкана. Вы чё, нахуй? Охерели, блядь? Вот тут, блядь. Чего, блядь? Дайте мне. Вернуться обратно в камеру. Сделаю вид, что ничего не произошло. Да сделал, конечно, блядь. А мне нужно ключ какой-нибудь. А ну заткнись, блядь. Сейчас, да ну заткнись. Давай, предъяви мне, блядь, что-нибудь, чтобы я охуел, блядь. Забомбил, блядь. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Блядь. А где ключик? Молодцы. Слушайте.
Ебать, а это еще что тогда? Это, блядь, не ключ. Ключ. Мне нужно найти ключ. Ну, блядь. Где, блядь? Блядь. Чёртов секонд-хенд, блядь. Чего? Попался! У меня все это. Блять, я видео на паузу не поставил. Как уже оконченный. Ладно, ребята, если вы до этого момента досмотрели, то я думаю, можно заканчивать. А продолжать я буду в следующей серии. Спасибо за то, что вы меня посмотрели. С вами был я, Джилдей. Подписывайтесь на меня и на канал Макароныча. Ну, всем пока-пока.